Бабушка, вы за, которая посчитала да, постановку? Да. А вы, депутаты, как? Не видим ваши да. да. Я, вот. Я понял. После этого. После этого, когда они отдадут ответ, тогда наш виски голова Виктор Иванович Литвищенко, если ответ будет положительный, что арестовали не мы, а какие-то другие люди, то в принципе он может заходить в кабинет. И это э, есть, такой, есть такой Державный институт Верховенства права Украины, который дал уже на это высновок. Но, увы, этот высновок после того злополучного четверга, который был, он оказался сейчас в следствии э, милиции. То есть милиция его изъяла в рамках какого-то уголовного дела. Да. Но ничего страшного, такой же высновок лежит, копия его лежит в том же Державном институте Верховенства прав. То есть я думаю, что оттуда нам его могут прислать в любой момент, а мы думаем, что попросим сотрудников этого института и опубликовать его в средствах массовой информации. Это мы сделаем обязательно, чтобы никто не думал, что это что-то как-то противозаконно и так далее. Дальше. Хочу сказать вам следующее. Когда-то в бытность Виктора Ивановича Виктор Иванович проводил э, прием граждан, по-моему, если я не ошибаюсь, первый четверг месяца и последний понедельник месяца. Громада, как вы считаете, чтобы мы собирались громадой каждый последний понедельник месяца? тут, в стенах нашего исполкома. И решали, что нам делать, как нам делать. Спрашивали у нашего мискового головы а, о том, что происходит в городе, чтобы он нам отвечал. И запытывать, кто ему мешает. Запытывать, кто ему мешает. Может в чем-то помочь. Мы же громады. То, -то, да. То есть мы должны друг другу помогать. Мы семья. Фактически мы семья. Мы живем в доме под названием Новомосковск. И мы все... Теперь мы будем один по одному, а не разом. Да, да, да. То есть, как вы считаете, будем собираться? А будем. Великая громада, тысяча шесть. Все за? Да. Да. за да, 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 да. Ну что, кто-то из депутатов хочет что-нибудь сказать еще? слово у кого-нибудь хочет кто-то депутатам сказать, почему явились только вы, а почему нет других коллег ваших? Надежда, вы не знаете почему. Я, я не знаю, почему. Знаю, почему. А а они не уважают граждан, которые их избрали, да, и да, им да, наплевать да, на вот выбор горожан, которые за ну, них голосовали. Да, Скорее да. всего, что так, но это мое. Да, а до обеда да. был Яновский, представитель да, вашей был, да. партии. Где он сейчас? Я и не отвечаю будут ли какие-то его... последствия для него за его Я за его деньги. поступки не отвечаю. Да, он да, за свои да. поступки должен отвечать сам. Кстати, более того, за я годом... Я не забрал, я пришла. Я только за права народа города Новомосковска, я буду защищать всегда. А если Яновский не пришел, значит, он должен отвечать за свои поступки сам. Ну, а День не, сумма, я, не за Кто для него был с ума, кто это и не думает? Через вот, год, если ему недоверие, вы имеете право исключить его, да? Из, в да. да, в октябре. Да, в, октябре. Еще. в октябре месяце. Вот, пожалуйста, а уже да, сейчас. кстати, а я за... забыл а, еще сказать Роман, Сегодня э, по поводу ух. этих вот опечатанных дверей были составлены акты. Акты были составлены работниками нашей полиции. Кстати, э, хочу отметить отдельно благодарность вынести работникам нашей полиции в лице начальников, замов начальников, в лице всех каждого работника еще раз повторяю нашей полиции, потому что ребята действительно они работают по первому вызову. Мы прислали письмо, сказали, что будут сегодня, мы предупредили, чтобы они в, порядок, в порядке содержали это здание, чтобы не было тут всяких куливанов и других особей пьяных. Они, да, пришли спокойно, сказали, вот двери отпечатаны, почему они составили ад, протокол сегодня составили полицейский. Спокойно, они наоборот, они нам помогают. Я... Но плохо Я еще раз не говорю, давно бегают не плохо, почему? Потому что они в бронежилетах. Ну, это попробую его снимить. Да, одного словили негодяя, который, да, кинул в Наталью эту жидкость, непонятно. Сказал, да. хочу, хочу, хочу отдельно выразить каждого, еще раз, ребята, полицейские, спасибо вам большое, действительно, спасибо. Да. Вы нам помогаете. Вы правильно, вы бдите, правильно себя ведете. Да, сегодня, во всяком случае, это они родились себя на высоте, это правда. Печенька надо Да, у меня есть только конфетки.